Хотела сегодня позвонить и предложить материальную компенсацию по поводу того, что действительно я очень рассказываю. Мы просто сидим с мужем, мы как раз завтракали в этот момент, я смотрю на него, на меня, просто слов нет, просто от человека ты не ожидаешь. Детский садик с названием «Милой маленькой птички» на деле оказался совсем не милым. Видео, попавшее сегодня в личный чат учреждения, шокировало родителей малышей. На кадрах видно, как воспитатель во время занятий бьет девочку по лицу за то, что та случайно закашлялась. Покашлял ребенок, просто покашлял. Как он может контролировать свой кашель? Так она же сидит на видео даже. Она боится покашлять. И ведь такой момент, вот я сейчас подойду к своему ребенку и вот так ударю. И ведь у меня у ребенка будет шок. То есть, мам, ты что делаешь? А тут ребенок, его ударили, а он сидит и спокойно дальше продолжает делать с испуганным взглядом. Вы думаете, они запуганы? Я понимаю так для себя, то, что это повторяется не первый раз. Мама пострадавшей девочки вместе с мамами других воспитанников незамедлительно отправились в садик, дабы разобраться в ситуации. Попробовали пообщаться с воспитателем и мы. Но воспитатель, она же заведующая, она же хозяйка учреждения, к общению оказалась не расположена. Зачем я хотела сегодня позвонить и предложить материальную компенсацию по поводу того, что действительно я очень рассказываю. По словам родителей, им воспитательница объяснила, что просто разозлилась на девочку, поскольку та своим кашлем нарушила идиллию занятия, которое снималось на видео. А после, не усмотрев в поступке ничего предусудительного, выложила видео в чат, дабы порадовать родителей детским трудолюбием. Но родители не порадовались, напротив, насторожились. До этого были какие-нибудь подобные? Вы знаете, дети периодически приходят с синяками, с ссадинами. Но нам говорят то, что упал, здесь щипнули. То есть мы ведь не видим, мы, родители, отдаем своего ребенка в садик в надежде на то, что будет хорошее отношение, доброе отношение. До этого момента вы верили в то, что ребенок как-то сам или между собой они. А теперь у вас есть подозрение? А теперь есть подозрение. Я очень хочу, чтобы проверили. Мама пострадавшей девочки прощать воспитателя не намерена, и никакие извинения женщине не нужны. Она собирается идти до конца, а именно передать видео в соответствующие органы. Мария Молочникова, Александр Царегородцев, телеканал «Эфир».